Лес после дождя впечатляет. Есть костяника, ее очень много. Лисички, правда, уже старые, но вот эти вот еще более-менее нормальные, готовые к употреблению. Ну, вот такие, конечно, уже слишком старые. За время моего отсутствия на канале Лесной Строитель я помог построить своему другу Виталию реализовать два проекта. И вот как раз-таки в один из них мы сегодня с вами вместе и направляемся. Садитесь поудобнее. Желаю вам приятного просмотра. Меня зовут Алексей, и вы смотрите канал Лесной Строитель. Обещали вообще дождь. Ну, смотрю, вроде небо развеялось, то есть дождь уже был. Комары, конечно, тоже звереют. Оно и понятно. Сумасшедшая влажность в лесу. Но зато какие ароматы. Великолепно. Помню, как некоторое время назад мы с Виталием эту крышу закладывали землей. Ну, предварительно был уложен тент, и потом уже положили землю. И на удивление трава вся принялась расти. И даже папоротник, смотрите, даже папоротник прижился. Это, ну, классно. Еще и ландыши на крыше. Не знаю, будет ли вообще в следующем году все это то же самое расти. Ну, может быть, да, может быть, нет. Тем не менее, сегодня уже вид сумасшедший, красивейший, ну, шикарный. Ну и самое главное, повторюсь, какой же вид отсюда, с этого пригорка. То есть туда склон уходит метров, наверное, 60, и весь лес виден, ну, как на ладони. Плюс ко всему тут площадочка еще, вот я на ней стою, она, конечно, придает какого-то шарма. То есть я, ну, знаете, как король леса себя ощущаешь. Пусть это прозвучит немножко пафосно. То есть небольшое возвышение над землей, буквально там 30 сантиметров, но доставляет удовольствие, я вам скажу. Имеет место быть такая площадка, мне очень нравится. Зимой здесь вид будет, ну, не знаю, шикарнейший. Плюс можно будет, наверное, с тюбингой прям под горку кататься, летать. Главное, в деревья не врезаться.
Не зря есть такая поговорка: поспешишь, людей насмешишь. Вы сами видели отверстие изначально. Ну, вот первая доска была снята, отпилена вот по такой ширине. На что мы рассчитывали, когда здесь были вместе с Виталием, там, 1,5 месяца назад, я не знаю. То есть, ну, по-хорошему всегда нужно что-то с собой брать. То есть, вот, ну, то, что вы хотите установить, да, сначала примерить, а уже потом отверстие выпиливать пилой. Ну, как бы понадеялись на русский авось и сделали вот так, поэтому сейчас такими соплями пришлось заделывать отверстие. В любом случае, здесь в дальнейшем, я думаю, ну, мне так кажется, что Виталий будет здесь все утеплять утеплителем, потому что для зимы этот домик не пригоден, на мой взгляд. Ну, либо можно просто какими-то, например, плащ-палатками все здесь завесить, как вариант. Я, кстати, сегодня одну взял и повешу ее, ну, где-нибудь здесь, сзади лежака, чтобы не поддувало. Хотя по ночам сейчас у нас тепло, градусов 10-12, я даже спальный мешок не брал, то есть, ну, я думаю, печки мне хватит за глаза. Чуть-чуть топнул и кайфуй, как говорится. Все, последний саморез, и пойдемте уже за дровами.
С собой у меня есть еще очень красивый железнодорожный светильник, подсвечник. И я думаю, куда-нибудь на ночь сюда его повешу, чтобы, ну, можно было выйти здесь, посидеть на террасе, насладиться вот этими великолепнейшими видами на лес. Так, плащ-палатку сейчас сюда повешу на эту стену. Здесь никакого утеплителя нету. Доски просто одна на одну накладывались, когда мы строили это все. И, соответственно, здесь везде есть щели. Ну, просто чтобы по спине не тянуло, у меня здесь будет плащ-палатка. И надо столик сделать для ужина сегодняшнего. На чем готовить, правильно? О, красота. Тепло стало. Можно раздеться. А там, кстати, дождик, по-моему, идет. Сейчас посмотрим. Ну, что-то немножко листва шуршит прям. Такое шуршание приятное пошло. Ой, как здесь жарко. Нормально. Спать будет просто шикардосно, я думаю. Сейчас еще столик надо организовать. Тут две доски есть. Как раз они для этого и были предназначены. Дождь. Вот такой вот маленький.
Кстати, хотел спросить вас, у меня постоянно, когда я в лесу нахожусь один, постоянно такое ощущение, что за избушкой, ну, за тем местом, где я нахожусь, если я нахожусь внутри, то кажется, что снаружи кто-то говорит. Чаще всего мне кажется, что какие-то мужские голоса. И вот я сейчас тоже вышел, мне показалось, что два мужика идут и разговаривают. Я думаю, что за ерунда. Вышел, тишина. Вот у вас такое вот вообще тема бывает? То есть, если вы находитесь в лесу, в одиночестве, мерещатся ли вам голоса какие-то? Ну, как бы в городе у меня все в порядке. Не подумайте, что я там вообще крышей поехал. То есть, ну, вот в лесу очень часто у меня такие ощущения есть. То есть, может быть, голова сама домысливает, додумывает. То есть, какие-то шумы ветра, например, шумы природы, еще чего-то, как-то сливаются воедино. И во всем этом общем шуме гамме, кажется, ну, подсознание выдергивает какие-то звуки, похожие на что-то, на какие-то фразы, на какие-то голоса. То есть там, не знаю, подул ветер, зашуршала листва, пошел дождь. И во всем этом многообразии звуков, так как находишься один, слуховой аппарат вообще начинает по-другому работать. И он как-то концентрируется на знакомых звуках, он вылавливает их, ну, как радар какой-то. Это вот чисто мое мнение, мне так кажется. Либо, может быть, я совсем уже псих-больной, и только мне мерещатся голоса в лесу, когда я нахожусь один. Я этого, кстати, не исключаю. Вот он чем хорош, что вы видите, я сижу, могу даже ноги вот так вот вытянуть под столом. Вот эта вот подпорная часть, ну, практически мне не мешает. И получается, что стол как будто бы парит в воздухе за счет вот этого вот элемента, упирающегося в стену. Ну, все пришло спонтанно на самом деле, и мне нравится результат. О, шикардос. А на улице хорошо. Тишь да гладь, благодать. Единственное, только уже прохладно. Ну, не видно испарения, пар
градусов, наверное, 12. Я в майке и во флисовой рубашке, и ну, все равно чувствуется зябко. Ну что, сегодня, я думаю, будет великолепнейший ужин. Обжарю лук, морковь, чуть-чуть грибы потом обжарю на подсолнечном масле, после чего... еще можно, кстати, и мясо тоже немножко обжарить, чтобы оно так карамелизовалось немного. После чего залью водой и уже добавлю картошку, чтобы ее отварить. Я думаю, будет такая хорошая лесная похлебка, назовем ее так. Ну, по специи у меня вот столько соли есть, прям совсем чуть-чуть. Я сейчас немножко на диетическом питании сижу, такое что-то наподобие ЗОЖа пытаюсь вести в плане еды. Хлебобулочные изделия вообще практически не ем, то есть только по утрам. Кстати говоря, вот только хлебобулочные изделия убрал из своего рациона питания. Я вообще фанат булочек был раньше, сладких, ну или пиццу, например, да, или какой-нибудь пирожок. И прям сразу килограмма 3, наверное, ушло. Я терять вес не хочу, но вот само так получается. Это назовет тем людям, которые хотят, допустим, похудеть, да. То есть, пожалуйста, убираем хлебобулочные изделия и газировки. Ну и сахара поменьше. Сахара я уже месяца 1,5, наверное, не ел. В живом виде, то есть вот именно сахар. Там, например, арбуз можно есть, но опять же в рамках разумного, дыню, там еще какие-то сладкие фрукты. То есть надо больше уделять внимание овощам, фруктам, клетчатке и отварной еде, в том числе жареное тоже нежелательно. Так, лучок карамелизовался у меня. И я думаю, можно добавлять морковку. Аромат сумасшедший вообще. Ну, просто чудесно. Я уже уверен, что будет вкусно. Ну, для меня, по крайней мере. Добавляем морковку.
Печь жарит как сумасшедшая. Тут без утепления просто находиться невозможно. Дверь, пожалуй, открою. Ой, сразу свежий воздух пошел. И с вами снова в эфире программа «Ночной дожор». И морковь, лук у меня поджарились, пропассеровались, поэтому добавляю лисички. Хоба! И также моя фантазия подсказывает мне, что сейчас уже пора бы и посолить. После чего добавлять мясо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Как грибами-то пахнет, а? Просто шикарно. Сейчас посолить немножечко надо. Блин, у меня слюнки текут. Вообще космические запахи. Ой. Что-то соли чуть-чуть бахнул много. Ну, на большую кастрюлю, в принципе, нормально. Это что, водой еще зальется. Мясо я слишком мельчить не стал. Хопа! Вот такие кусочки. Но оно сейчас ужарится в любом случае. Я думаю, будет самое то. Так, ну что, все, пора бы уже и мясо. Погнали. Мой живот уже там весь урчит. Говорит, хозяин, давай пожрать. Он прям радуется, там кайфует, подпрыгивает. Ох. У меня у самого голова сейчас дурманится просто от этого запаха и от этого вида. Ай-яй-яй-яй. Что для моей лесной похлебки картошку мелко резать и не нужно. То есть вот я ее пополам и, наверное, вот раз и два. То есть такие кусочки достаточно большие будут. Ну, вот мне так подсказывает моя фантазия, что не надо. Она мне говорит, Леха, не борщи. Не мельчи, точнее, наоборот, вот так вот. Так, ну вот это вот, ладно, можно вот так вот еще. То есть такими вот, что-то типа кубиков даже. Нормально. Целый тарелка картофана. Заливаю все это дело водой. Хоба. Ну, сначала надо попить. Не отказывайте себе в этом удовольствии. Пейте воды как можно больше. И погнали. Все. Ждем. Ну, а пока ждем. Ой. Немножко поговорить хотел. Я когда 2 месяца вообще ходить не мог, это было в октябре-ноябре того года, долго думал, размышлял, что же такое счастье. И сделал вывод, что для меня счастье заключается в достаточно простых вещах. В первую очередь, теплый ночлег. Вот как сейчас, то есть здесь тепло, все. Наличие 4 стен вокруг меня, ну, желательно. Наличие еды на столе, которая у меня скоро совсем будет. И самое главное, не чувствовать боль. Вот, по сути дела, 3 составляющих: ночлег, еда и отсутствие какой-либо боли. Это и есть счастье. Оно не заключается там в наличии миллиона рублей на счету. Конечно, с 1 000 000 рублей на счету было бы лучше, чем без него. Совершенно точно. Но те, кто познал максимальный уровень боли,
по его меркам, прекрасно понимает, что порой ты не думаешь вообще ни о каких деньгах, то есть это уходит далеко, не на второй, даже на третий план, куда-то очень далеко. И в те моменты, когда тебе просто хреново, ты вспоминаешь те моменты, когда тебе было хорошо, и у тебя не было никаких проблем со здоровьем. И я прям очень сильно сочувствую тем людям, кто вообще от рождения имеет какие-то проблемы по здоровью. Это сильные люди, которые постоянно преодолевают себя, либо приобретенные тоже какие-то заболевания, не дай бог, бывают люди в инвалидном кресле сидят. Так что давайте, друзья, поддерживать таких людей, в том числе давайте беречь себя. Ни в коем случае не надо перерабатывать, не надо за лишнюю копейку идти, брать двойную смену, оставаться в ночную смену, да, после второй, как у меня мамка раньше работала. В итоге у нее проблемы с сердцем большие, серьезные тоже. Короче говоря, надо себя беречь. Начальник, директоров, сразу вас вот так вот пнет под задницу, как только у вас будут какие-то первые проблемы по здоровью. Все, ждем вкусный ужин. Вкуснятина неимоверная. Это что-то нечто. Невероятно просто. Сейчас лисичку. Кусочек лисички, точнее, вареный съем. Угу. Время, кстати, 1:00 ночи. Ночной дожор в прямом эфире. Ой. Картошка разваливается, мягкая. Наверное, я совершил ошибку, что морковь крупно нарезал. Но все остальное прям вот то, что нужно. Но я, знаете, почему крупно нарезаю? Я хочу чувствовать вкус. То есть, когда вот это вот все мелко тинь-тинь-тинь нарезано, я не понимаю просто этого. Берешь? Не, нормальная морковь нарезал. Берешь морковь, кусочек такой прям, и ты его ощущаешь. Вот она морковь. А не какая-то вот такая вот хрень маленькая, миллиметровая. Да. Вот она морковка. Вот смотрите, какой кусок. Зато чувствуется. Короче говоря, приятного аппетита, если вдруг вы, глядя на мое поедание ночное, решили тоже что-то себе положить. И до встречи завтра утром.
О, аромат дождя и сырого влажного леса. Чудесно. Ну что, дорогие мои зрители, подписчики канала Лесной Строитель, сижу в машине, завелся, немножко прогреюсь, на улице 12 градусов, кстати говоря. И сейчас скоро, совсем уже скоро поеду. Спасибо вам большое за то, что посмотрели этот видеоролик до конца. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал, если вы еще не подписаны. Наверное, периодичность моих роликов станет несколько другой. Они станут выходить намного реже. Но в любом случае я хочу продолжить заниматься тем делом, которое мне нравится. Ну, тем хобби, которое мне нравится. Еще раз спасибо. До скорой встречи. Всем пока-пока. Добра.